Снимаю короткий видеоролик, разобрал двигатель свой 1.6 на облегченных поршнях. Вот такая ситуация получается. Вот поршень с шатуном, вот так вот его потерло со всех сторон. Почему так потерло, не ясно почему, но это конкретная потертость. То есть это потерто. Ну и здесь, соответственно, тоже потерло. И поршень вот ходит очень туго. То есть он ходит очень туго и очень сильно тарабанил двигатель. Ну, юбка тарабанила по цилиндру, когда работал, особенно на холодную. А вот как он должен быть. То есть он мягенько ходит на масле палец. И ничего там не тарабанит. Все четко. А этот поршень, конечно, потерло. И он подклинил. Вот он реально подклинил. То есть его сорвать очень тяжело. Он подклинивший. Вот оно у меня и тарахтело в двигателе. Вот поршень получается. Да, и кстати, чтобы вот тут больше не терло, не натирало, я по принципу одного блогера, дяди Сережи, просверлил свои поршня. Вот такие вот сделал дырочки. Вот как раз где натертости были. Теперь тут такие дырочки. Вот тут дополнительные сделал окошки и вот дырочка одна. Окошко вот это вот это. Вот она. И вон дырочка. Было только вот этих две дырочки. Раз, два. На маслосъемном кольце. А вот эти дырочки уже я сверлил. Вот это и вот это. Ну и, конечно же, вот это. Ну, кстати, выглядит страшно, но работает эта схема очень хорошо. Отполировал немножко поршень. Вот. А, да, кстати, был 348 грамм, сейчас поршень 340 грамм. Ну, не намного. Ну, как бы немножко облегчен. Вот так. Ну вот такая картина.